Муж опять храпел всю ночь? Или вы уже разъехались по разным спальням? Конечно, можно продолжать игнорировать эту проблему, но вы должны знать, что храп – это не просто социальная проблема. Это достаточно серьезный клинический диагноз, связанный с риском хронической ночной гипоксии в вашей бессоннице. А у человека, который храпит, это напрямую риск развития таких сердечно-сосудистых заболеваний, как артериальная гипертензия, нарушение ритма сердца, раннее развитие атеросклероза, инсультов, инфарктов в ночное время и даже риск внезапной сердечной смерти в ночное время. Специально для вас я разработала методические рекомендации по коррекции храпа. Чтобы получить эти методические рекомендации, вам нужно подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео, на сообщение написать мне пароль